Майкл Броуз, профессор Университета Вайоминга, США. Уйгуры оставили богатое наследие текстов и материальной культуры, которое ученые до сих пор изучают. Эти находки показывают, что средневековые уйгуры были одним из величайших народов и государств в мировой истории. 3 уйгурских каганата. История уйгуров – это история народа, который на протяжении веков строили могущественные каганаты в сердце евразийских степей. Историки выделяют 3 последовательных уйгурских государства, каждое из которых оставило глубокий след в истории Центральной Азии. Первый уйгурский каганат 323-523 годов. После распада Жуаньского союза, в 323 году, уйгуры, одно из тюркоязычных племен конфедерации Тиле, создали собственное политическое объединение на территории гор Хангай. Китайский историк Фанье в книге «Поздний Хань» писал о предках уйгуров. Из западных земель приходили они, сильные и быстрые. Они держались особняком от прочих варваров, и племена их славились коневодством. Этот период был временем укрепления власти Кагана и формирования уйгурской этнической идентичности. Но внутренние распри и натиск соседних племен ослабили каганат, и к началу VI века он пал. Второй уйгурский каганат 523-603 годов. Через столетия уйгуры восстановили свою власть. Новый союз уйгурских племен в Центральной Монголии просуществовал 80 лет. Китайские летописи Цзю Таншу отмечали: уйгуры вновь воспряли и овладели землями от Иншань до пустыни Гоби. Каган их мудр и умеет владеть сердцами племен. Однако в 603 году тюркский каганат, объединив степные племена, разгромил уйгуров. Уйгуры вошли в состав восточного тюркского каганата и составляли значительную часть тюркской армии. Уйгурские навыки кочевой войны, стрельба с коня, тактика набег-отход, делали тюрков непобедимыми в степных сражениях. Так, в 629 году уйгуры с тюрками разгромили армию танского императора Тайцзуна у реки Фэйшуй. Китайская хроника Танхуэйя свидетельствует: этот народ храбр и искусен в стрельбе из лука. Тюрки силами уйгуров геройствовали на севере, в Китае. Тюрки использовали уйгуров как ударную силу в войнах против Китая, тибетцев и других кочевников. Хроники Зычжи Тунзянь фиксируют, что тюрки отправляли уйгурские отряды для подавления мятежей карлуков и киданий. Китайские хроники Цзю Таншу и Синь Таншу описывают уйгуров как ключевых союзников тюрков до 744 года. К 744 году уйгуры, возглавляемые Каганом Кутлук-Билги-Кюль, разгромили тюрков и создали собственный великий уйгурский каганат. В Синь Таншу это описано так: тюрки пали, и уйгуры вновь стали могущественны. Третий уйгурский каганат 744-840 годов. Настоящая вершина могущества уйгуров пришлась на 8-9 век. Китайский хронист Дую писал в Тундянь: уйгурский каган отправил дань и просил признания. Он облачен был в белое, верхом на белом верблюде, знак чистоты и мира. В 762 году Каган Бёгю принял манихейство в качестве государственной религии. Это уникальный случай в истории степи, рождение новой цивилизации. Манихейство стало официальной религией целого каганата. Уйгурский каганат впервые в истории степи стал уже не кочевой, а оседлой высокоразвитой страной с множеством городов, уйгурской письменностью и культурными памятниками. Уйгурский каганат был важным союзником Танского Китая и спас династию Тан от разгрома, о чем свидетельствует Синь Таншу. Каган Цзяньше, Моэнчур, помог усмирить мятежника Анлушани. В благодарность Тан даровали уйгурам шелка и земли. Однако к середине IX века уйгурский каганат вступил в период глубокого кризиса. Современные историки называют 3 ключевых фактора его падения. Во-первых, экологическая катастрофа. Засухи, суровые зимы и массовый падеж скота резко подорвали экономику каганата. В летописях Синь Таншу говорится: скот в степях падал тысячами, народ голодал и бунтовал, и власть кагана шаталась как тростник на ветру. Во-вторых, внутренние раздоры. В условиях кризиса начались перевороты. Одна из групп уйгурской знати выступила против правящего кагана и призвала на помощь енисейских кыргызов. В-третьих, кыргызский фактор. Кыргызы, столетия находившиеся в подчинении у уйгуров и страдавшие от карательных походов каганов, увидели шанс для реванша. Они, вместе с уйгурским министром Кюлюкбеком, атаковали столицу уйгурского каганата, Орду-Балык. Как отмечал персидский географ Ибн Хордадбех, кыргызы, мстя за годы притеснений, обрушились на ослабевших уйгуров с яростью истребления. В результате столица уйгурского каганата Орду-Балык была сожжена, каган был убит, каганат распался. Уйгуры в своих провинциях в Кашгаре, Турфане и Ганьсу создали самостоятельные государства. 3 ветви уйгуров основали 3 государства. Кашгарское ханство уйгуров-караханидов, Турфанский идикут уйгуров-качо, Уйгурское кенсуйское государство желтых уйгуров. Уйгуры-караханиды приняли ислам, перешли на арабицу и стали называть себя мусульмане по исламской традиции.
Уйгуры турфанского эдикутства сохраняли все религии, в основном исповедовали буддизм, писали уйгурской письменностью и сохранили самоназвание уйгур до XVI века. В Турфане, по авторитетному утверждению Махмуда Кашгари, говорили на самом чистом тюркском уйгурском языке. Турфан создал блестящую многоконфессиональную цивилизацию и просуществовал дольше, чем все тюркские государства в Центральной Азии, с 861 по 1390 год. Эта новая эра уйгурской цивилизации с 9 до 13 века превзошла западную цивилизацию тех времен. Уйгуры турфанского эдикутства придумали типографию и стали печатать книги за 500 лет до Европы. Уйгурское письмо легло в основу монгольского, маньчжурского письма, которое использовалось как государственная письменность в Китае до 1912 года. Майкл Броуз, профессор университета Вайоминга, США. Уйгуры создали свою идентичность еще в VIII веке, когда отделились от Старой Тюркской конфедерации. За 6 столетий между этим временем и распадом Монгольской империи уйгуры прошли путь от одного из самых могущественных и важных кочевых племен, помогавших выжить династии Тан, до одного из лучших примеров того, как кочевникам удалось превратиться в оседлое, городское и коммерчески ориентированное государство и общество. Это наследие хорошо послужило уйгурам после того, как они стали управленцами других государств, особенно монголов. Они оставили богатое наследие текстов и материальной культуры, которое ученые до сих пор изучают. Эти находки показывают, что средневековые уйгуры были одним из величайших народов и государств в мировой истории.